Друзі, підтримуємо військо. Будь ласка. Оля Васильєва. Сонечко. Ти це чи ні? Якщо це ти, то ну, якщо навіть це не ти, все одно дякую. Але я думаю, що я знаю, що це за Оля Васильєва. Дякую тобі, сонечко, дякую. Знаю, що нагодувала бійця нашого. Вчора чи позавчора. Дякую тобі, сонечко. Це моя старовинна подруга Оля Васильова і подруга нашого горобця, якого ви ось на відео бачили, друзі мої. Птахівництво горобця, яке ми підтримуємо. О, це як чихати смачні. Ну покажи мне вторую даму. Ну, покажите всех, пожалуйста. Покажите всех. Это она. Да? Это у вас раздвоение личности, вы беседуете сама с собой. Ну что же, это вас да. характеризует как весьма-весьма э, разностороннюю а, особу. Это вас характеризует как шизанутого. О, это ваше второе «я» отвечает, очевидно. Оно у вас радикально отличается от «вас». Это просто у вас галлюцинация. Я вполне толерантно отношусь к собственным галлюцинациям, не переживайте. Я иногда с ними даже беседую, вот как в данном случае. Как зовут мою нынешнюю галлюцинацию? Дорогая передача, в субботу чуть не плача, Вся канадчика удача к телевизору рвалась. Вместо, чтобы поесть, помыться, уколоться и забыться, Вся безумная больница у экрана собралась. Что-то замешкалось. Она забыла. Что ж такое? <свист> Что же случилось? Зловещие провалы в памяти, очевидно. Поэтому мы лежим в психиатрическом отделении. А я как раз руковожу этим отделением города Санкт-Петербурга. Я что-то смешное сказал. Вы сейчас заведующим а, отдел... Вы на приеме у заведующего психиатрическим отделением психиатрической лечебницы города Санкт-Петербурга. А какой больницы? Психиатрической. Канальчиковая дача. Втеклы. С приема втеклы. Где кто скажет слово на три буквы? Увы. Все. Привет! Привет! Как дела, Британ? Пайно! Все хорошо! Окей! Я... Параллельно фон... что? Параллельно Нет. Английский я араб. А, а откуда араб? За Египта. А, понял, понял. Есть такая песня у группы Пикник, называется Египтянин. Никогда не слышал? Египтянин, да, Египтянин. Не слышал? ты, а... ты на Украину, да? да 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 бандеровец а что случилось там эта война не будет закончили что да нет конечно пока всех к богу на свидание ничего не закончится а трамп сказал это а мы и трампа туда отправим Иди... Правильно, правильно. Вот вот мы ему так и скажем: иди ты куда-нибудь подальше. Вообще. Да, абсолютно согласен с тобой. Был Путин, теперь Трамп. Путин или что? Давай вместе попробуем. Это такой сленговый в русском языке оборот, есть придуманный в городе герои харькове Смотри, репит по мне. Путин, лух. Путин. Репит Да, это значит, что человек не очень любящий египтян. Путин. Молодец, видишь как. Все у нас с тобой получилось. А как тебя зовут, Степан Андреевич. Андрей. Степан, Стеф, Ште... да. как это, Стивен по-вашему, Стивен? Стивен. Стивен. По-английски, in English Стивен. Стивен. А все будет нормально скоро. Слава скоро. Украине. Glory for Ukraine. А только армия русский заходить много места на Украину. Так а они уже заходили, они здесь уже э, лис, от собак, э, диких кабанов, мышей, крыс. В общем, хорошее удобрение для украинской земли осталось. Правда и нашей крови они много попили, но это же они начали, значит они и будут удобрять нашу землю. Компост, знаешь, что такое компост? Они получают сколько? сколько километров? Я живу от границы с ними 30 километров. Вот они три года идут 30 километров. 30 километров. Угу. А ты что делаешь сейчас? Работа или что? Да, да. На компьютере или что? Ну конечно, руковожу подразделением информационно-психологических операций Пентагона. <связывая> Откомандировали меня в Украину, значит, Генеральный штаб Военно-морского Военно-морских сил США, и вот я значит здесь координирую деятельность ИПСО украинского. меня, слава богу, он хороший человек. У меня президент Соединенных Штатов, я американец, а что? Ты ну, конечно. У меня даже пропуск в Пентагон есть. Он... Сейчас тебе покажу. Сейчас закрою только. Вот. А, Пентагон. А Трамп э, не хороший, да? Трамп хуйло. Ну, у нас же можно критиковать президента. Это же в России нельзя. А у нас можно. А, э, он... Э он хочет, это белестинные люди э, а иду на вместо египтян. Нет, он хочет, он чтобы б... они в Египет приехали жить. Палестинцы. Да, да, да. Он, он, хотел хуй, хотел. Да, ну что ж, ну значит хуй так хуй. Я в принципе, да. я только за. Это дебило, понимаешь, дебилы, вот это вот он просто, он просто разговаривает, он потом сказали, сказал, что они отвечают меня, как они отвечают меня, правильно они согласны или нет. Ну я же не политик, я же военный, понимаешь? Информационно-психологические ну, операции, понимаешь? А да. без это все война без не надо. Да нет, в войне виноват один человек, Путин. Вот прямо заруби нет, себе на нас. Нет, нет, нет. Да, Бутин, я тебе говорю, только нет, Путин виноват. Я-то знаю. Я, я, нет, я нет, ему сам нет. деньги платил, чтобы он никому не рассказывал. А Путин, Путин. Э, а Зеленецкий хочет заходить на нету. В нету. Нету? А это не, Да, в нету. Ну, или что? А зачем ты заходить на в нету? Ну, так это их Дискал. дело. Пускай они сами решают, куда им заходить, куда им не заходить. Ну, это не, не Путин надо, должен не, решать, куда им заходить, правильно? Не на Британду, слушай меня. Ага, давай, расскажи если, мне. Если Зеленская за, Украина заходить на НАТО, на где это, как, который... Если Украина это, зайдет в НАТО, то России капут. За это он не хочет. Ну, так мало ли, что он не хочет. Нравится, не нравится, так сказать, сосимая красавица. Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. Их не хочет он. Ты посмотри на него. Разошелся, хочет, не хочет. Приказали, выполняй. Ты кто такой? Президент какой-то вшивой России. Ты о а чем? Все, брат, не надо. Я сейчас на Россия не надо. Я говорю, что Россия не надо. Россия, ну, Россия. Ты же понимаешь, что Россия... Когда был пацан и нет пацана, вот и Россия так. Была Россия и не станет. Ты, ты, я можно работать на, на армию американ? Можешь, конечно, можешь. Приезжай ко мне в Белгород, в военкомат, и я тебе с тобой контракт подпишу. А как? Как я знаю тебя, как э, Пиши вот тобой. здесь свой телеграм. С тобой свяжется мой офицер э, по связям, так сказать, с общественностью. И э, все тебе расскажет на твоем хорошем, любимом тобой языке, который ты понимаешь. Ты можно навести мне твой телеграм? Нет, ты мне что пишешь вот здесь вот телеграм, вот здесь пиши мне. Я буду писать. А -а -а. Я всем тут, тут раздавать телеграмму буду. Здрасте. Это не телеграфное агентство Советского Союза. Это же все-таки Центр информационно-психологических операций. Пиши телеграм, я жду. Хорошо, сейчас. Давай ручечку возьму пока. Ручечку возьму. И будешь работать на армию США. Деньги мы платим хорошие. Маленькие, но хорошие. У меня пенсия хорошая. Маленькая, но хорошая. Зарплата у нас а, маленькая, но хорошая. А у тебя это. А Телеграм, подожди, сейчас. Потому что нет Telegram не. Ну я же разведчик, не мне это... можно. А вы за Толеграм не работает. Ну как это не работает? вот, посмотри. Двидел. Угу. Ну пиши вот, какой-нибудь это... другой мессенджер. Пиши, ну, почту электронную пиши. А я запишу сейчас. А Facebook можно или Массингер? Пиши свой Facebook, ходиться. ходится. Сейчас. Я скопирую себе сохраню. И с тобой свяжется наш офицер. Договоритесь э, с за оплату контракт подпишите. Купюры у нас хорошие, свеженькие. Братан, точно процентов, я боюсь. Точно. Окей. Okay. но я пока не да, вижу. Я боюсь. Я боюсь, я не могу написать тебя. Сдаешься, да? Да, боится, я не здесь, это не у меня родина. Это же не знаю, Россия, нас бояться не надо. Мы своих не бросаем. Это Россия всех обманывает. А мы нет. И здесь они посмотрели, они знают, все люди здесь, как как видно, как ухо слюхи. Да, да, да. Ну, ты-то во Франции живешь. Ты во Франции живешь, правильно? Да, это ВБН. А ты в России живешь? Да, за это я боюсь. Ну ничего, мы тебе потом мы окошко сделаем на границе в случае провала. Мы тебя из-под удара обязательно выведем. Не переживай. Мы же не Россия, мы своих не бросаем. Так зато у тебя будет перспектива, у тебя будет карьера. Я боюсь. Ну смотри, я же заставить не могу, я же не Путин. Понимаешь, в чем дело? Это Россия я всех знаю. принуждает, говорит, не надо в НАТО. Это Россия всем рассказывает, как жить. А у нас все добровольно. Как хочешь, я предложил Заметь, такой шанс не часто появляется. Не часто. Так что ты рискуешь меня больше никогда не встретить и никакого другого офицера американского не встретить, понимаешь? Понимаю. Ну смотри, смотри, я предложил дело твое. А почему это в России Телеграм не работает? Что это за новости? У меня Телеграм стоит не работает. Просто только у меня есть это... WhatsApp. WhatsApp, потому что тебе придется давать мне свой номер, а это, наверное, не очень корректно. Не да? Ну вот уж. Ну решай, решай. Давай, я даю тебе 30 секунд на размышление и пойду дальше. Мне же надо вербовать как-то россиян. Очень приятно вас знакомить, брат. Я уверен, я уверен, я уверен, что тебе очень приятно. Но не могу ответить тебе тем же. Не могу. К сожалению. К сожалению. Не нашли мы. Не завербовал я тебя. Значит, не дорабатываю. Значит, лишат меня звания, разжалуют в рядовые и бросят на фронт, скорее всего. Все, все пропало. Ну ладно, ладно. Меньше взвода не дадут, дальше фронта не пошлют. Пока. Пока. Як <laughs> то кажет слово на три буквы. Увы. Все. <laughs>